Ах. Народ, всем привет. Помаши ручкой. 7 сентября, открытие на утку. Прошли одно болото. На экшн-камеру все сняли. Но пока пусто. Вот с ними летит утка. Вон там летит. Вот она. Вон она. Блять, вот. О, Аэростат. здоровейшая утка. У нас новый помощник. Чива, знакомьтесь. Чиву пока не видно. Ну, она вот там в траве. Вот, сейчас еще проверим несколько болот. Ленар не верит ни в одно место. Говорит, тут делать нечего. Тут делать нечего. Здесь утки нет. Я говорю, с таким же успехом можно дома сидеть. Или спать в тепленькой кроватке. Тебя все равно не слышно. Как ты слышишь? Слышишь меня все? Нет. Еще как-то мертв. Больно было. Ну-ка, руку покажи. Руку. Клещ. Убирай. Ой, уже Пытается, да? уже пытался. Да. Смотри, сильно. Да, что смотреть? Обработала. Я даже не успел обратить А внимание. вон, смотри, сколько их. Смотри, раз, два, три. Ой, бля. Смотри, что. Сука. Еще. Вон, у меня тоже. Ах, собака. Бачно? Бачно, бля. А у меня было на него. Вон, смотри, сколько грибов. Ой, нихера себе. Кто это? Непонятно, серии поганых. Чего?
А чё? Не улетела, она нырнула, это бобер был. Да. Сядь пока. Там стопудово еще есть. Не надо. Может вернуться сейчас. Охренеть сколько. Вот они здесь сидят, значит. Некуда там машину ставить, надо сразу сюда приезжать. Вон. Бьем. Попали. Иди сюда, Чего, не бойся, иди ко мне. Сейчас та куча вернется. Они же облет пошли делать, они же не слышали. Мы же внизу стреляли. Айда поближе к воде. Айда, чего, не бойся. Айда. Иди ко мне. Да иди прям подходи. Там еще есть. Есть. На воду все. Олег. О, Олег поход забрал. Взял? Айда. О, с полем нас. Сидела? Ну, здесь, прикинь, заскрылась. Я стою, смотрю по болоту. Она сама себя спалила. Выбежала? А? Выбежала, говорю. Да, Вторая уточка сегодня. Чива. Взять ее. Возьми ее. Итак, еще раз всем привет. Все, ох, Олег тут гоняет, конечно, вообще. Никакого скоростного режима. Пристегнуто, все нормально. Утрянк. Еще одну удочку взяли. Взяли еще одну. Но это был подранок, наверное, на видео будет видно. А мы первую это не показали. Первая, ну та первая такая же. Это был подранок, а потом ее добрали. Ну, в итоге открылись. И с нулем по одной удочке взяли.
2 утки сегодня взяли. И похоже, что подранка оставили, но очень долго искали на болоте. Если бы Не был нашли. подранок, мы бы его нашли, он бы шевелился. Я думаю, что ты его просто, глушняк вальнул, мы его в камышах, в густой траве не нашли. Либо тогда. До новых встреч завтра утром, сегодня вечером, возможно. Всем пока.